Очень толстый мальчик Сережа хотел зайти в клуб, но не прошел фейс-контроль, особенно в дверях. Занимаясь стеном алгеброй, закодированный отец узнал, как раскодироваться. Я того напал, кричал мальчик с брекерой покусанной собакой. было мы Солнечная погода учительница с толстыми лицами может наказать списывающих учеников еще и ожогами. Мальчик съел пять килограмм мороженого, и у него не только слиплась, но и смерзлась. На страшном вариатор ночи под свинтарю. Страшно упусти квартиричку, ты пошел ты. Будь здоров. Когда мальчика Ваня в 14 раз ударило током, он понял, что утюг — это нифига не кораблик. В Изюме прошел конкурс рисунков на асфальте. Победил мальчик, который нашел асфальт. Мама Мия, итальяна Пизуаро, кричал Tune. Yeah. города. Митинг «Казалазок» состоялся на 40 метров левее здания городской администрации. Внимание! Будьте бдительны! В трусой! Самое главное, чтобы трусы не спадали. Стринги-убийцы разрезали платье настолько плохо, что ее подкармливали коты. У нас в Изюме есть настолько хорошая тамада, что в середине свадьбы ноги могут ей, а не теща. Водитель автобуса заболел желтухой. Теперь он тоже желтый Богдан. В школе. И завершает первый круг команда. Хущенка, общеобразовательная школа номер 4. Куратина, которого выстрелили из березы, потеет каждую весну. Она хотела бы жить на Манхэттене, но торгует на рынке пакетами. Дальтоник Василий по сей день уверен, что собирает мобик Рубик за 10 секунд. decidiu Как же это так произошло? Тетян радовался врач, назначая гаишнику шесть кризм в день. <рес> Песня многодетного отца, Щорся я, щешься я не сумил, Субины десятча с Ця по смене пола прошла успешно. Я довольна. А, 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 Приземником с нетрадиционной ориентацией в военкомате называют негодниками. Все просто. Извини ведро, значит утро. Спасибо. Итак, пожалуйста. Жюри решает, какие ады извините. Кому-то сгущенка совершает новое. Шотландский чемпионат по гимнастике показывают по телевизору с красным квадратиком внизу. Со словами на счастье почтовый голубь передал все свое презрение получателю, пятнышком на плече. Итак, третий круг. По одной шутке поехали команда из Юнского профессионального лицея. Ну, ребята, вы знаете, грустной шуткой весело не пугнешь. Пожалуйста, помог. немножко профессионального юмора. Настоящий сантехник никогда не бросит другого. работает бесследно. Родственников академика Павлова возле подъезда постоянно кормят собаки. Личного дневника Наполеона. При отступлении солдаты согревались как могли. И я их за это не осуждаю. и Пожалуйста, Мальчик, читавший школьную литературу в сокращении, родился, женился и умер.